Нам випало таке щастя бути свідками чудового заходу як Боярка Рокфест 2. Тематичний рок-фестиваль присвячений до Дня святого Валентина. Отже, в нас тут сьогодні на фестивалі море драйву, море позитиву. І сьогодні ми очікуємо такі гурти, що будуть виступати: гурт «Choose Inside», гурт Злам, гурт Морфайн Suffering». І порвати всіх на клапті сьогодні. На закуску обіцяє гурт «Sectorial». «Боярка рокфест рулить! Сьогодні я знаходжуся у місті Боярка, тому що тут відбувається цікава подія. Молодіжний рокфест, який відбувається вже другий рік поспіль. Блок віталія кличка завжди дуже рада. Відгукується на події подібні заходи, тому що для нас одним з пріоритетів є. Молодь здорова, молодь, здорове суспільство це ті категорії, які не залежать від політиків. Це реальні справи, які ми хочемо робити щодня. как бы организаторы и администраторы нашего местного ресурса, сайта Буэрко Сити Ко». Сайт у нас молоденький, мероприятие это тоже молоденькое, принимает в нем участие молодежь, и мы очень рады. Это мероприятие у нас проходит второй раз, мы надеемся, что второй блин будет не комом. А, вот. Цель, цель простая, у нас в городе живет очень много интересных творческих людей, музыкантов, актеры у нас живут, дизайнеры, у нас живут ученые, у нас живут спортсмены, писатели. Никто о них не знает. И мы хотим, чтобы о них узнала не только вся Буэрка, потому что стыдно быть буэрчанином и не знать своих лучших представителей города. Ну, чтобы узнала вся Украина и, возможно, весь мир. Итак, мы группа Choice Inside. Мы играем трэ мелодик трэш Metal. Мы приехали сюда играть, веселиться и чтобы другие веселились тоже вместе с нами. Я бас-гитара, вокал, Восков Жека. Я Храпачевский Артур, гитарист, вокалист. Я Ярослав Ударник. Андрей, клавиш. компания является спонсором этого рок-фестиваля. Мы непосредственно специализируемся на азиатской кухне. У нас есть сеть ресторанов, но сегодня в силу такого мероприятия мы расширили круг наших услуг и мы предоставляем сегодня выездное обслуживание в виде выездной торговли. Ну, витаю, это барабанщик Владик, я вокал, а это гитара Макс. А там за вами Сховався наш басіст Віталік. Виникла назва Злам не просто так. Тобто це... ця назва в повному обсязі характеризує саме ту музику, яку ми намагаємося донести до слухачів. хотим сказать большое спасибо людям, которые откликнулись на наш призыв помочь в организации этого мероприятия, потому что сами мы, конечно, бы не потянули. Во-первых, я хочу поблагодарить Светлану Николаевну Сушко, которая предоставила нам зал, потому что... Это очень важно. Без зала, в общем-то, ничего не будет. Потом подключились и предприниматели города. Это директор гастронома Бояренко Ирина Демидова. Спасибо большое, конечно, что она пошла навстречу. Мы группа Мортин Сафаринг из Боярки. Мы играем в направлении Metal Core Melody Death Metal. Хочу представить наш коллектив. Это наш гитарист Витя, бас-гитарист Максим, вокалист Юра вокалист Сеня и я гитарист Влад, барабанщика, к сожалению, рядом с нами, с нами нет. Хочется сделать что-то для своего Борьки, то есть концерт проходит при поддержке наших спонсоров, мы не ищем никакой материальной выгоды, лишь бы, вот скажем так, людям было хорошо. Ходить дуже добре. Я сам приїхав в гості в місто Боярка з міста Черкас. І також дивлюся, що тут процвітає молодіжний актив, розвиваєтесь. Дуже, дуже гарно. У вас тут так все по-домашньому, дуже добра, позитивна атмосфера. Я думаю, що надалі буде ще краще. Ми група Мартіє прямо із Бойерки. Ну, Мартіє це названня цвітка. вот цветок растения паразит, вот, который паразитирует на корнях других растений. Так что мы своей музыкой паразитируем на корнях поп индустрии. Мы представляем себя так. Значит, вот наш вокалист Богдан, вот наш гитарист первый Глеб, гитарист второй Артем и басист Игорь. Вот. И я Алексей Барабанщик. И хотелось бы сегодня отжечь по полной. В городе Бойерка растет сцена альтернативной музыки с каждым годом. И субкультуры молодежные с каждым, с каждым днем вылазят с балла, с подъездов, посещают концерты. Также молодежь знает, может найти место, где отдохнуть, поделиться впечатлениями, найти общие интересы. Всім привіт! Ми Гурт Секторіал. Ми приймаємо тут участь у другому вже боярському фестивалі. Хочу представити колектив Бурц – вокал, тріт, гітара, Геннадій, Бас та Я Барбани. Хочемо свою музику показати людям, що є ще, є ще чим займатися, окрім алкоголю, наркотиків та багато інших розбратів, які в нас мають місце в державі. Дякуємо. Ребята, это был Влад из группы Morphin Сарферин», это их была изначальная идея э, о концерте. Вот она у нас развелась, и мы надеемся, что, может быть, когда-нибудь действительно это все превратится в рок-фест, который станет всеукраинским.